Спресо ТВ щоденна програма хроніки війни. Почнемо її сьогодні з традиційної рубрики Щоденник АТО, добірка найсвіжіших відео із зони конфлікту, які з'явилися за останню добу у вільному доступі. Ситуація за минулу добу в зоні антитерористичної операції мала кілька особливостей. Впродовж дня бойовики здійснили невдалі спроби штурмів опорного пункту в районі міста Авдіївки та неподалік села Нікішина, це Шахтарський район. Усі напади було відбито і терористи понесли втрати. Також спостерігалися обстріли, блокпостів та позицій українських військ, в тому числі в Донецькому аеропорту. Проте орієнтовно з 23.00 22 вересня, зафіксовано припинення всіх обстрілів. В цілому можна сказати, що ніч пройшла спокійно. За загиблих серед українських військових за минулу добу немає. Як тільки но ми побачили на деяких ділянках фронту, як скажімо, у Дебальцевому чи у Пісках неподалік від Донецького аеропорту, про жодне припинення вогню не йдеться. Взагалі, очевидно, що сепаратисти за підтримки регулярної російської армії спробують розширити контрольовану ними територію Донбасу. Чимало експертів припускають, що Путін обов'язково пробиватиме військовим шляхом сухопутний коридор до Криму, який у зимовий час із традиційними штормами у Керченській протоці перетвориться, по суті, на ізольований острів. Хай там як, але осінньо зимова військова компанія насувається невпинно. Як до неї готується армія та її народний тил, волонтерські групи. Про це далі у нашому сюжеті. Війна могла б закінчитися набагато раніше, якби не волонтери. Це сумний жарт після чотирьох місяців потужних боїв української армії на широкому фронті. Його втримали саме завдяки по суті новому роду військ волонтерському тилу. З окремих активістів відчайдухів волонтери перетворились на доволі потужний організований рух. Були сформовані такі відомі всі українські ініціативи, як Волонтерська сотня, армія Сос, народний тил, крила Феніксу тощо з усієї України. Метвозі. бронежилеты, медикаменты, еду. Обмундірування різне, В общем, все, що заказують военные, Національна гвардія, не только Національна гвардія, але і другі подроздіє, які ми возімоємо. Це рація теж, це тепловізори, це прибори ночного это фонарики. Серед сотень позицій необхідного экипирования для бійців, найдорожчі це високотехнологічні нічні тепловізорні приціли, Такі коштують декілька десятків тисяч доларів за одиницю. У нас є чим гордиться. Це навірно п'ятий прицел, який ми вітью. Ми їх не покупаємо, покупають і виражані приносять. У деяких випадках волонтерам допомагають не лише звичайні люди чи підприємці, а й виробники нерідко відмовляються від прибутку. Благотворительно, все таки екіпіровку не передають. То есть, насколько я могу судить, продают либо по себестоимости, либо очень близко к ней. Закупка происходит на пожертвования, на пожертвования, ну я не знаю, как правильно сказать, спонсоров, благотворителей. 80% транзакций приходится на диапазон от 100 до 1000 гривен. Вот. И самое большое пожертвування, яке попадало мне в руки вот на етапі, це 10 тисяч гривень, Самое маленькое – це 20 гривень. Але справжній скандал здійнявся у волонтерському середовищі через неоковирне та образливе висловлювання командувача сухопутних військ Анатолія Пушнякова. генерал лейтенант на останніх міжнародних навчаннях швидкий тризуб у Львові, аби не червоніти перед іноземними військовими партнерами, високопарно заявив, що, мовляв, і без волонтерів солдати вдягнуті в зуті, та нагодовані, не знаю, відки у вас така інформація, що вони одягаються, харчуються за власні кошти. Всі військовослужбовці, які призвані до лав Збройних сил, забезпечуються формою одягу, харчуванням і всім спорядженням, яке необхідно сьогоднішній день. Ми навіть зараз забезпечили вже на 70% зимовою форму одягу тих ті підрозділів, які беруть безпосередню участь в АТО. А те, що зараз роблять волонтери. Це їхня, я розумію, акція. І вони кажуть, що це вони годують. І це на саме на самому ділі. Це не так. І це у той час, коли волонтерська армія щосили готується до зимової військової кампанії, а вона, на відміну від літньої, потребує набагато більшого постачання. Наша організація армія СОС, так же як і багато інших волонтерських організацій, вже давно начали чели теплих речей різних там світров воєнного назначення, не воєнних теплих речей то есть приносят люди. Ми начали вже производство буржує, которые, безусловно вже и понадобиться ще більше в ближайший місяць. То, то, то ми мы цим занимаемся. Це відео наочно демонструє, як треба за найвищими сучасними стандартами екіпірувати одного піхотинця чи спецназівця. Вартість такого обмундирування вимірюється декількома десятками тисяч гривень. Отже, для кращої взаємодії з ініціативи відомого волонтера Юрія Бірюкова з групи Крила Фенікса нещодавно було створено координаційну раду волонтерів при президентові України. Гість нашої програми сьогодні волонтер відомої групи Крила Фенікса Юрій Бірюков, радник президента. Моє вітання, добре пане Юрій, Розкажіть, в чому ідея створення у цієї координаційної ради різних волонтерських найбільш активних груп, що має бути на виході? Ну, саме основне це те, що ми столкнулися. Ми всі в общем, покупаємо для армії приблизно одне і и... те ж. і. кто-то покупает меньше, кто-то покупает больше, а если покупать это вместе, то и цена будет ниже, и, соответственно, купить сможем больше. А отсюда уже дальше танцует то, что, ну, Министерство обороны, ну, хоть как-то, но ну, что-то покупает и что-то привозит. И, в принципе, крайне редко, но бывает, что мы пересекаемся в поставках. И для того, чтобы этих пересечений не было, мы хотим вот координировать с ними. Сегодня, в принципе, была встреча в службе ТВО обеспечения. То есть мы обсудили, что мы не будем сейчас покупать, потому что вот они уже как бы закупили. Но они, соответственно, попросили нас покупать там. И дальше шел длинный список того, что они просили нас помочь купить. А... Висловлення висловлювання командувача сухопутних військ генерал лейтенанта Пушнякова сприйняли хтось дуже різко негативно у вашому середовищі, хтось навпаки стримано. Ну, мовляв, генерал сказав щось незручно було перед іноземними гостями на навчаннях визнавати, що мовляв дійсно доводиться за волонтерською допомогою звертатися. Як ви сприймаєте слова Пушнякова про те, що мовляв, 70% на осінньо зимовий період. Забезпечено, и волонтеры, ну, нехай не берут на себя на багато, в Тут у меня произошел такой небольшой разрыв шаблона, потому что я с ним лично знаком и он лично, в принципе, меня благодарил за нашу работу. Потом, когда вот начал раскручиваться эта история, я какое-то время пытался не верить в то, что он действительно такое сказал. Первое время не было видео, поэтому была перепечатка одного и того же интернет-сайта. Потом появилось видео. Но если внимательно почитать и послушать, что он там говорил, во-первых, он про волонтеров там сказал коротенькую одну фразу, реально. А первая часть вопроса касалась того, что военнослужащие сами себе покупают экипировку, и он категорически это отрицал. С точки зрения законно положений инструкций, в принципе, он где-то даже прав. То есть то, что положено по инструкциям и по положениям о вещевом обеспечении, худо-бедно Министерство обороны, конечно, дает. Вопрос только в том, что это образцы там начиная от касок 43-го года и формы там образца 70-х годов. И действительно военнослужащие, которые там хоть как-то могут либо сами купить, либо им кто-то помог, покупают ну, более качественные вещи. Многие вещи вообще у нас с положением этим не предусмотрены. Ну, наколенники, налокотники не предусмотрены, баллистические очки, маска не предусмотрена. Поэтому военнослужащие это сами покупают, а Министерство обороны делает вид, что оно, в общем, и не обязано это поставлять. Поэтому здравого смысла нет, ну и криминала в этой фразе нет. А вот вторая фраза касалась волонтеров. Но там и вопрос прозвучал, что правда ли, что волонтеры кормят украинскую армию. И он, в общем-то, достаточно правдиво, на мой взгляд, ответил, что вот этим мы не занимаемся. И это действительно так, потому что, ну давайте понимать, что если где-то на дальнем блокпосту нет продуктов и туда волонтеры привезли еду, это еще не кормежка всей армии. Армия потребляет в день, я не знаю даже сколько, десятков тысяч тонн продуктов. И в общем-то там, где есть возможность готовить еду, я не комментирую качество этой еды или вкусовые качества, но как-то ну кормят нашу армию. Ну перловка Голод, голодным а, точно не сидят. Это сто процентов. Там, где есть возможность доставить или приготовить еду, вопрос в том, что не всегда и не везде эта возможность есть. И сухпоек, который ну сначала были те американские, потом появились норвежские потом все-таки в основном это украинские пайки но я не скажу что это шедевр кулинарного искусства скорее нет но как бы с голоду не умру не будем острого суды командующий сухопутных визг хай воюю я хай відповідає хай вырішує питання да, да? тут больше у него сработал рефлекс отрицания что в армии все хорошо это вот у них на рефлекторном как бы уровни заложено, что если спрашивают, как дела в армии, они должны, они обязаны ответить. Тем паче международные да, навчания, тут еще и американские международ... партнеры да. стоять как Но не, подтверждаю, не что зру... он лично мне говорил, в общем-то, слова благодарности. Приехали. Замова кампания. Очевидно, в зимку Ой. солдату одному треба набагато больше речей, угу. не кажучи уже про засоби Палювання і, і і все, що пов'язано з війною восени і взимку. Адже всім очевидно, що напевне ми будемо входити в зиму з ну з якоюсь такою. вьсковую ситуацию, хай навіть не активных боевых дій, але ось таких ось. Ну, скажем так, если, и утриманню фронту. Ну, даже если дай бог это перемирие, ну хоть в какой-то форме будет продолжаться дальше, то есть не начнутся опять активные боевые действия, мы должны понимать, что во-первых, эту зиму точно вся наша армия будет в полях и мы в принципе это уже даже не шутка, что Новый год мы будем встречать где-нибудь там на блокпосту. Вот. И все последующие годы, ведь Россия же никуда не денется, Россия так и будет нашим враждебным соседом. И мы который... так и будем отрематы там. Конечно, наши там, теперь нам, там нужно теперь иметь как бы нашу армию, потому что никогда на границе с Россией у нас же армии не было, она у нас всегда была на западной границе. Теперь мы понимаем, что у нас есть как бы враждебное государство сосед, но с другой стороны, с восточной стороны. Подготовка к зиме ⁇ это катастрофа. Эта катастрофа уже в принципе разразилась, потому что сейчас в поле ночью плюс 3, плюс 6, а пройдет еще месяц, уже будет минусовая температура. Армия к зиме не готова. Сегодня было совещание вот в службе тыла, и, в общем-то, я не могу там сейчас точно понимать, как и почему это происходит, но они нам рассказали, что деньги на закупку зимней амуниции им дали то ли 10, то ли 11 сентября, то есть 10 дней назад. Поки куплять. А вот. И, а приедет. дальше начинается наша любимая история с тендерами, с закупками. И, соответственно, вот все то, что они нам сегодня озвучивали, что они будут покупать, там немало они покупают, и список достаточно приятный в плане позиций. Но сроки поставки конец октября, середина ноября, конец ноября. Увы, это вот наша бюрократическая система, которую. Даже если там у кого-то и находится желание перескочить, но ведь, по сути, у генерального штаба нет своих счетов, на которых лежат деньги, которые они могут тратить. Как и нет у Министерства обороны. Это все счета госкозначейства, и каждая копейка, потраченная из бюджета, она проходит кучу согласований. Это система. Ну и вот начиная с, там, с 10 сентября, они начали потихоньку начи... покупать а, зимнюю экипировку. Ее не хватит. А Волонтерская помощь крайне нужна, потому что без нее мы будем иметь больше потери а, в рядах нашей армии от банальной простуды. Это уже началось. Вид резных хвороб. Простуды. Простуды, охлаждение где-то почки у кого-то прихватят, где-то, извините, геморрой, а потому что посидел на холодном, у кого-то воспаление легких, и мы получим бойцов, которые будут массово отправляться в госпиталя из-за просто заболеваний. Ваш один з ваших колег Юрій Касьянов наголошував декілька днів тому на студії, що з цим перемир'ям трошечки з офіційним режимом офіційно оголошеного перемир'я трошечки зменшився потік цієї волонтерської фінансової допомоги. З чим ви це пов'язуєте? Як це Ну тут? как бы две стороны медали с одной стороны, ну и запасы денег у населения, как бы они стремительно тают. А тут да, называется. Да, экономическая ситуация в стране, в общем-то, аховая, и курс доллара, и все остальное, как бы летом, ну не надо было еще покупать своим детям зимнюю одежду не надо было самим готовиться к зиме, плюс еще эти все вопросы с отоплением, кто-то там пытается себе дома какой-то котел поставить, и у населения как бы денег становится все меньше и меньше. Количество армии становится, наоборот, все больше и больше. Призываются, призываются новые люди, их нужно тоже экипировать. Ну и вообще это как бы не задача населения в такой прямой форме одевать армию. Хотя ну, мы вынуждены это делать, потому что других вариантов нет. Поток денег, да, он упал в разы, причем у всех групп одномоментно, то есть где-то там на третий-четвертый день перемирия началось стремительное сокращение денег. Но тут еще срабатывает психологический эффект, что стало потише, в новостях меньше плохих сюжетов, слава богу меньше погибших, это хорошо, что их меньше, слава богу, но меньше эта тема поднимается по телевидению. Ну и вот как бы люди меньше помогают. Ну, их невозможно за это упрекать, как бы и ситуация и так тяжелая, и в том числе там с семейными бюджетами во многих семьях. Але, используя нагоду, принагидно закрыть чему? Сейчас перед зимой все ж таки допомагати, хто то ну, чем можем? Да, потому что вариантов нет. Если мы сейчас не оденем, не поможем министерству обороны одеть нашу армию, а наша армия это наши друзья, наши братья, родные, чьи-то мужья, и они будут болеть. У кого-то есть возможность купить термобелье своему родственнику, а у большинства такой возможности нет. Що з вашим батальйоном Феникс 79-ї бригади? Яка ступінь готовності? Коли так, на фронт? Катані так вже. всі Ні, часть знаходиться ще на полігоні, часть вже на роботі. Ми не указываем точку дислокації, ну по понятним причинам але но часть батальйону вже працює. С чего удалось вам втилать в этом батальоне? А, ну, в общем-то, с точки зрения экипировки, ну, наверное, это образцово-показательный с точки зрения экипировки батальон. А там нет, к сожалению, ничего ультрамодно-современного, ну, разве что пикапы, вот эти вот наши новые пикапы. Вот сегодня еще три пикапа забрали, вот они сейчас уже едут туда. Но они обеспечены все бронежилетами, все обеспечены касками, разгрузками, наколенниками, фонариками. Есть шикарные цифровые радиозвезды, а станции, это станции радиозвезды. Я Колько бы там, вчера писал, да, мы нашли поставщика, это официальный поставщик Кен вот в Украине. Одна из компаний, представляющая Кен, вот, мы их состыковали с начальником связи бригады, и они действительно разработали достаточно долго согласовывали между собой, плюс специалистов привлекали комплекс цифровой связи на всю бригаду. То есть у нас это не покупка только в батальон «Феникс», это вообще на всю бригаду. То есть там обеспечиваем мы их полностью цифровой связью. Аналоговая связь – это и моя в том числе как бы ошибка, но она была вынуждена, мы вообще в начале марта месяца, мы же не понимали, что нужно покупать. Это первая моя личная там, волонтерская помощь, я привез 79-ю бригаду 10 раций по, я не помню, по 40 долларов, по-моему, каждый. Вот. Но мы покупали все, что хоть отдаленно было похоже на радиостанцию, и таскали это все в армию. Многие это делают, к сожалению, до сих пор это потом до нас дошло понимание, что эти все радиостанции активно слушаются и по прослушке вот этих вот переговоров потом и происходит нападение на колонны. Тем более, сейчас, когда фактично противник кон контролирует великі территории, есть больше меньше какая-то такая усталая линия фронта при фронтовой территории. По угу. сути, мы не контролируем эти районы, а в этих районах активно работают в том числе и подразделы радиоэлектронной борьбы. Да, конечно. Противника. Естественно, нужно как бы вообще это все нужно. Сейчас перемирие. Сейчас есть время чуть передохнуть и собраться с мыслями и перестать пользоваться мобильными телефонами. Это катастрофическая ошибка использования мобильных телефонов. Они легко прослушиваются. И там все эти рассказы о том, что CDMA формат тяжелее прослушивается, чем GSM. Нет, это все не так. Они все легко прослушиваются с помощью той аппаратуры, которая есть у спецслужб. Поэтому нужно, а, использовать цифровую, криптованную, то есть зашифрованную связь. Она ведь тоже прослушивается, но там время на декодирование сигнала лишает смысл этой всей процедуры, потому что его можно расшифровать там через 2-3 недели, как бы, а информация уже теряет свою актуальность. Вот, поэтому нужно переходить на цифровую связь, нужно перестать делать глупейшие ошибки, нужно перестать выкладывать в Фейсбуке фотографии с метками геолокации, что делают как бы многие и бойцы, и волонтеры. Поэтому, то есть нужно все эти вещи, как бы нужно осознавать. У нас война, и она требует дисциплины, жесточайшей порядка, а это все потом придет к тому, что меньше людей гибнуть будет. Останье питание, Юрий, что будет далее, выховывая ваш статус радника и доступ у владника кабинета на банкове, что вы чувствуете, насколько, насколько реально адекватно принятие действенности на банкове того, что происходит на фронте? Восприятие адекватное. Тут вопрос в том, что по многим по проблемам пока что мало альтернатив. И когда президент говорит о том, что тяжело подобрать кандидатуру нового министра обороны, а, это факт, действительно. Вот так с наскоку а, подобрать нового суперклассного министра обороны крайне сложно. Более того, вот эти все хитросплетения нашего законодательства... А, но даже будет другой министр обороны, он все равно мало что сможет сделать с системой. То есть всю систему менять надо. На банковой, ну, я не встречал еще ситуации неадекватной оценки какой бы то ни было ситуации. А что будет дальше, ну вот, надеюсь, сегодня ночью напишу. Я сейчас иду как раз в тот самый кабинет, Кому є доступ там, раз в якесь час. Є ідеї, є от, пожелання волонтерів, які були сформовані на воскресенье. Вот Іду розказувати і, в общем-то, сподіваюся, на положительний результат. Ми так само сподіваємося на позитивні результати і у вашій роботі, і в роботі військового Спасибо. відомства і керівництва, військово-політичного керівництва держави. Дякую. Залишайтесь на Еспресо ТВ. Буде ще цікавіше. Побачимося вже завтра.